Девочки, смотрите, что у нас творится. Это снегопад, прям снегопад. Посмотрите, как метет. Это январь месяц. Январь месяц в апреле. Поздравляю. Это капец, я сейчас собралась кое-что подумаю поделать там. Небольшая уборочка. Потом смотрю, что-то темно стало. А вон в чем дело, да? Короче, так, девочки, походу точно апрель там уснул. Его споили апрель. И поэтому... А январь не спит. А январь проснулся. Погодка, да? Ты снегопад, и я снова простыл. Пришла зима, и ты сожгла мосты. Словам бросаю сердце не в попад. Ты снегопад, и я снова простыл. Пришла зима, и ты сожгла мосты. Словам бросаю сердце не в попад. Меня ты накрываешь, снегопад. Да, девочки, накрывает снегопад сегодня. Такие хлопья, кстати, это. Прям хлопьями летит. И метет, девочки. Я думаю, что это даже не снегопад, девочки, это как метель уже такая. Метель, снежная метель, буря. Буря мглою, да. Небо кроет. Что-то мне сегодня на стихи потянуло, да? Романтичная особа Александра. Кто понял жизнь, тот больше не спешит. Смакует каждый миг и наблюдает, как спит ребенок, молится старик, как дождь идет, как снежинки тают. Девочки, да? Что творится, слушайте, это так красиво. Слушайте, это правда так красиво. Вот я сейчас смотрю в окошко, да? Вам, может быть, через камеру, конечно, не так будет видно. Но вот так вот, когда я смотрю через окно, это какое-то волшебство. В апреле месяце идет снег. Я такого никогда не помню. За все свои 42 годика я не помню такого, девочки. А там, где девятиэтажки, там прямо темно. Там, знаете, как пелена прям упала. И прямо как стена белая. Вообще не видно девятиэтажек. Не видно домов, да. Знаете, девочки, однажды мне один молодой человек спросил, о чем ты мечтаешь? А я сказала, я мечтаю поцеловаться, когда идет дождь. Да? Я мечтаю, говорю, целоваться в дождь. А он сказал, а я мечтаю, чтобы пошел дождь. Девочки, и наши с ним эти, да, желания совпали. Через 2 дня пошел дождь, это было лето, и это было прекрасно. Угу. Но в снегопад я еще ни разу не целовалась. Да, в снег сейчас романтик такой. Мой сынок, девочки, проснулся. Мечты должны сбываться, да? Я думаю, мне сбудется. Обязательно сбудется.